Всем привет, дорогие друзья, любители пчеловоды! Сегодня 7 апреля 2018 года. Второй день у нас стоит тепло. Сегодня 15 градусов. Моя пасека ожила. Посмотрите, какой гул стоит, как идет работа. Птицы поют, природа проснулась, радуется. Посмотрите, несут обножку. Долгожданное тепло. Как мы его ждали. Обещают до конца апреля такую погоду, но все в силах природы. Красота, красота. Кипит работа. Засиделись, засиделись. Столпотворение. А здесь у меня августовский отводок. Поменяли матку себе в августе. Несмотря на то, что она была прошлого года, чем-то она им не понравилась. Мои крокусы. Еще не все вышли. А вот моя вербочка. Вот, зацвела. Кружатся пчелки. Еще одно хочу показать вам. Я сначала не поняла, почему летят сюда мои пчелы. Они нашли себе водопой, несмотря на то, что я им поставила поилку, а им здесь больше нравится. Очень много пчелы видела, что они сидят на вот этих древесных углях. Сейчас мало, даже не видно. А первые дни, как только начало тепло, это здесь было что-то с чем-то. Вот она, что-то ищет. Наверное, калий. Зола богата калием. Это прицеп на поле у соседа стоит. Вот так вот выглядит наша окрестность. Ну, думаю, больше морозов не будет. Все, всем пока.
До следующего видео.